Привет! Сегодня хочу показать, как вот здесь работают машины. Вот копает, тут же кладут, прям бетон он отгрызает, видать, с проводами. И тут же кладет в другую машину в кузов, чтобы никакого мусора нигде, ничего не было. Вот. Еще и там поправляет, видать, чтобы не вываливалось. Вот такими вот граблями вгрызается в землю. Вот. Погрыз, выплюнул. А он рядом выкладывает, он выкладывает землю рядом для газонов. А вот это вот бетон он кладет в этот кузов той машины. Вау! Тяжесть такую поднимает. Интересно. Здорово. Вот так вот работают машины в Америке. В данном случае мы находимся в Чикаго. Всем пока. Хорошего дня.